13 июля. Дожди льют. Вот такое половодье, как весной. Все затопило. Это у нас село Юрино. Все затопило. Так что вот какая вода, какая погода. А я в черевичках, пройду я к ним или нет. Вот чуть телефон не уронил. Вон рыба, походу дела, плавает. Наверное, вышла из пруда. Где-то здесь воды теперь много. Вот какая вода заливает нас. Можно рис сажать.